Подготовка к Новому году полным ходом. Ой. А до верха слабо. Слышь, слабо. Ты что, белка, что ли, по веткам скакать? Каждый выходной отдыхает Светлана Николаевна. Что-то у меня шатается все. Подготовка к установке гирлянд. Вот такая голубая ель, посаженная 10 лет назад, вымахала вот в такую красавицу. Не надо выше. Нет уже этой, Свет. Тут еще 10 оборотов. Да нету никаких оборотов, еще вон сколько. Давай, иди. Гош, сделай, пожалуйста. Не надо туда. Сама будешь переделывать. Я даже не дерну переделывать. Поняла? Вот на эту, все, вот на эту, вот на эту. Вот. Так вот, что получилось с нашей елкой. И посмотрим сейчас, где Светлана Николаевна. Ну, вот поджигательница самая. Вот как это выглядит на видеокамере с приближением. Все, Светлана Николаевна ходит.